в один из международных аэропортов, но мы запросили PPR. Они говорят, аэродром ночью работать не будет, в 11 вечера закрывается. Сейчас надо быстро сделать few touch and go конвейеров, чтобы я вылетел соло, если все хорошо. И потом мы перелетаем уже на другой аэропорт, который будет работать. Но этот аэропорт очень красивый. Тут вот мы сейчас видели пару бусиков, эйрбасиков. Посадок, конечно, это вообще далеко не самые лучшие посадки. Я не знаю, что со мной произошло. Это вообще не дебаттер лендинг. Высокое выравнивание было. Сейчас мы заправляемся, этот аэрофлот закрывается. Мы сделали